Жертви обману при покупці можна стати не тільки на стихійному базарі, сумнівному кіоску чи супермаркеті, а будь-де. Чи траплялося вам купувати неякісний товар, та як ви повертали його назад? Дікачений, е -е, по-моєму, тут більше некачественного всього є, ніж качественного, особливо я наприклад, вже пристроївся так. Покупаю мясо, ну, знакомых за это вот, и колбаску домашнюю делаешь, и печеночку, и паштет делаешь, потому что я взял один раз паштет, это, это что-то такое. Ну, кинул собаке, собака не ест, это ж, он зеленоватый какой-то там. Так что мы э, по черевочек, раз я просолил через 4-5 суток. Все маленькая коптилочка Ну То все все натуральное, да, сам, да все своими силами, но зато знаешь, что за это. Ну, а, ж... а приходилось вам вообще вот возвращать некачественный товар? Не, не приходилось, не приходилось. Я стараюсь не брать. Я один раз э, отравился печенкой и все и я после этого ни в столовых ни, ну так вот, вот у меня было, я еле выжил. Ну, бывают, конечно, попадаются и очень много. А были ли такие случаи, что приходилось возвращать? Ну, я такой человек, что я не могу вас вернуть. Поэтому я оставляла дома, у меня собачка, я собачки скармливала. А было много. Все-таки вот предпочитаете больше домашнюю кухню или... Конечно, домашнюю. Домашняя, лучше и надежнее. Знаю, что ты не отравишься, что ты не заболеешь. Дело в том, что я не с Белгорода, я в Сергеевке живу. А -а -а. И у нас маленький поселочек. И там у нас постоянно как бы берут мало и свеженько. Или то, что меня знают, и никто не предлагает испорченный товар. Ну, по крайней мере, я не сталкивалась. У меня был всего лишь, ну, давно дано один момент, молоко было как бы просрочно, они мне упустили цену, говорят, если вам на выпечку, пожалуйста, сделаем так. Ну да, конечно, приходилось, чего же не приходилось. А что вы делали в этом случае? Относили? Вы Нет, ничего никуда не относила. Почему? То есть я поругала и все. И больше не хожу в такой магазин. А И вот все-таки все предпочитаете больше домашнюю пищу или покупать? Конечно, лучше домашнюю. Но не всегда получается домашнюю купить, приготовить, понимаете? А вообще, конечно, домашняя, она безопасна. Ой, девушка, а где его не приходилось покупать? Не приходилось. А что бы вы делали в ситуации, если бы вот нечаянно вот так попалось? Я думаю, чтобы отнесла этот товар в магазин. Gitarra, akordeoia eta akordeoia